Іван Маркович Пинтій, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни, народився у 1924 році у селі Костянтинів Карбузинського району. З серпня 1941 року, по березень 1944 року прожив на окупованій території. Потім був призваний до лав Червоної армії. Служив у роті автоматників, брав участь у Ясокишинівській операції у боях за звільнення Румунії, Болгарії, Югославії, Угорщини, Австрії Чехословаччини. Через місяць після закінчення війни був направлений до Монголії, де у складі забайкальського фронту воював проти Японії. За мужність та героїзм отримав орден вітчизняної війни другого ступеня, медалі за відвагу, за бойові заслуги, за взяття відня, за перемогу над Німеччиною, Японією та інші. Іван Маркович Пинтій є почесним жителем Южноукраїнська. Це моя родина. От метру 300 моя усадьба була. Так що я корінний житель Южної України. 22-го в нашу часть війшли освободителі грязні. Ну і непонятно нам шапки-ушанки, тож були шапки та і будинків. Это шапки ушанки сняв плащ палатку погони. для нас це було Грязные, мокрые, голодные даже. Бо мать им дала что-то покушать, так они бедные хватали. Вот так. Это число у 7 вечера 22 марта 1944 -го года. Вот они переспали, а потом знаешь, еще день побыли у нас дома. Ну, уже Константин Оказанович был освобожден, а вся. Вам было 18 лет, когда ушли на фронт? Да, уже. Да. Или больше? Чуть-чуть не полных, 18 лет. А -а -а. Нас сразу призвали в армию, и мы уже 10-11 апреля форсировали Днестр. И за удержание Плацдарта в течение суток наш командир роды нашей получилось, звание Героя Советского Союза. Мы брали Вену, освобождали Белград, брали Будапешт. Там досталось не девятое окончилось, а двенадцатое. Там еще масса убитых было, 26-ю. Вот только получил и, и, и почти все там остались. Там хуже некуда было. жара, пісок, ні води, ні іде. Ти відстали, і що було там сухарики какие-то вирішили. А потім добрались до Хінгана, горний осіб, такий, горний, боч. І там почалися населені пункти. І вокруг населених пунктів. Кукуруза вже молоч, то й списку август місяць. Вже. Так ми початки там, бед, девітаціоні просили, а що ми будемо кушать. Ми всі початки виломать в гріш, тому що ти відстали 100 і тисячу кілометрів маршем пішли до Хінгана. І в Хінгані, і що є? Камникадзе там с каждой скалы. Вот говорят, в Афгане кругом стреляют. Вот в Пингане было точно то же. Кругу, каждый кусик, каждый камушек стреляет. И стреляет без длинным порохом, его не видать. Засечь его нельзя было. 15 мая 1947 года нас тысячи две группы демобилизованных провожали с таким спорчистым Командующий армии приехал на порт, нас провожали. И ровно месяц в товарняке от Владивостока до Ковного, ровно 15 июня пришли в Константину. Когда возникла идея написать эту книгу, Бог говорит, пишите, пишите. Это был заход раньше, до 60-летия победы. Пошел в село, собрал всех ребят, которые были вместе. Посоветовал, говорю так, ты что помнишь, ты что помнишь, за три страницы у меня был вопрос. На основании этих вопросов я написал эту 24 февраля накануне дня Советской армии в Москву уже телевидение появилось. Идет передача. «Уганщина показывает свои герои. Смотрю, этот задал вопрос, за что вы получили звезду героя. И каждый из них человек 20 сидит в mm -hmm. этой, этой Луганской области. Смотрю, все было сидит. Тут, который у вас за Днестр получил да. <заркут> роль <заркут> Я выслушал, он рассказал, что звезду получил за занятие и удержание фаздарма на том, что берегу Днестра в течение суток отразил за эти сутки четыре контратаки. И вот я обратился сразу к парторгу колхоза, пошли к председателю. Председатель говорит, приглашайте. Я пишу ему письмо. Владимир Шотрович, я, принц Иван Маркович, автоманчик, рот автоманчик, у вы командували больше. Помните, вы нас перечислили в товарищей всех Константиновских, которые были погибших. Он говорит, я вас всех прислаю мне письмо, да я вас чертей всех помню. И он приехал. Два дня мы попьянствовали. Он нам каждому дал такую фотографию. И ну, книжки есть. Когда мы приехали ко мне домой, так мы всю ночь беседовали. Ну, он лег на кровати, на диване, и, и Говорили, и постули. Уснулись, и опять... Вот это все, что он успел мне рассказать, я. А помнишь? А помнишь? А помнишь?